было бы идеально, если бы при открывании рта возникающее движение в нижней челюсти le matériau implanté pourrait suivre ce передавались бы mouvement. на имплант, и имплант мог бы следовать этим движениям. Parce que s'il ne peut pas suivre, à l'interface entre la matière, donc le titane, et l'os, il va se faire un déchirement. Так как если имплантат не сможет следовать этим движениям, на границе раздела титан-имплантат-кость будет появляться небольшое пространство. Et aussi, quand l'implant est chargé et l'os va faire à cause de ça des déplacements internes, on peut avoir une compression par la matière titanium trop dure et qui peut blesser les cellules osseuses. Точно так же происходит, когда мы нагружаем имплантаты. Происходит микродвижение имплантатов в кости, происходит напряжение на границе раздела кость-имплантат, и таким образом напряжение, возникающее в этом месте, может вызвать воспаление. Je dois admettre que, au fond, le titanium fonctionne très bien dans l'os. Ну, конечно, доктор говорит, что нельзя отрицать, что титан очень хорошо себя ведет в кости. Mais il fonctionne parce qu'il y a une réparation continue autour du titane. Но это работает, потому что постоянно вокруг титановых имплантатов идет процесс репарации. On appelle ça le remodeling. То, что называется ремоделяция. Tout le monde qui fait l'implantologie Все, кто занимается a имплантацией, entendu cette notion du remodeling. знают, как происходит этот процесс. Et au fond, on fait comme si c'est quelque chose de normal. И это воспринимается как что-то совершенно нормально. Remodeling, ça s'entend comme bodybuilding. C'est positif. Ремоделинг воспринимается так же, как бодибилдинг. Это что-то такое хорошее, позитивное. Mais ce n'est pas positif, c'est une réparation. Но надо не забывать о том, что это не так уж и хорошо, это восстановление кости. Aux autres endroits du corps, il y a à tout moment une sorte de remodeling. Всегда в организме где-то происходит процесс репарации. Mais là, c'est quelque chose de physiologique parce qu'il y a un changement d'activité qui provoque cette nécessité de remodeler. Но это физиологический процесс, который отвечает на изменение движения, изменение положения тела в пространстве, изменение нагрузки. Cependant qu'ici, il y a un état pathologique qui va être réparé. Тогда как в случае имплантации это патологическое состояние. Les cellules ont été comprimées. После имплантации костные клетки подвергаются стрессу. Ils ont été blessés. Они разрушаются. Ils ont été retirés de la surface de l'implant. Они находятся на поверхности имплантата. C'est une blessure qui doit être guérie. Это как рана, которая должна зажить. Tout de suite. Лучше всего, чтобы она зажила прямо сразу. Et ça se passe très bien. Тогда все пойдет хорошо. Mais pas pour des gens qui n'ont pas un système immunitaire fonctionnant. Но, к sожалению, так не происходит у пациентов, у которых проблемы с иммунной системой. Pour certaines maladies où nous disons un implant est contre-indiqué, la réparation ne peut pas fonctionner. Мы знаем, какие есть противопоказания к имплантации, и в том числе это иммунодефицитное состояние. Et nous avons donc cherché une matière où il n'y a pas cette nécessité de réparer. И также целью наших исследований было найти такой материал, On implante где бы этой репарации происходить не потребовалось. une osseointégration se fait. После того, как мы провели имплантацию, прошла Il y a операция, une minéralisation qui se fait. затем минерализация. Si l'implant est chargé, l'implant PIC ne peut pas heurter, ne peut pas blesser les cellules autour de l'implant. После ортопедической